Всем привет, мы на канале Викуля Красотуля. И сегодня будем жить кое-что. Давай. Да, который мы уже пытаемся зажечь третий день. Почему мы зажигали? Ну да, и у нас ничего не получалось. Вон, Влад уже умеет спичку ломать. А я... Кстати, хочу вам сказать совет. О, выбирайте другую, Не такую бумагу, Да, а и обычную. спички вы нормальнее. Не воняет. Ой, фу. Что ты сделала? Я не знаю, что ты сделала. Я лучше выйду и там отсюда вас поснимаю. О, вот, давай тут. На, вот эти. Если честно, не очень хорошая пара. Посмотрю, если выложишь. Что ты не снимала? Что ты тебе расскажешь, да? Да сюда. О, такой конец. Вон, на бумажке пошла. Видите, девки без мужиков ничто. Чё он, я вон еще, вон был, я сам и старше. Поэтому я решаю, что он мне делать. О, все-таки даже. А тебе, что я говорю? Тебе? Но у них хоть что-то получается. Да, хоть что-то, но все получается. Не были такие вонючие спички? Да. Потому что мне Очень вонючие. глаза лезут. Ой, фу. О, Это не спичка, это бумага такая, ребят. спички нормальные. Да, только бумага не очень. Я на дерево залезу, чтобы было удобнее, если я залезу. Вик, ты не залез. Видите, как у нас кажется? Вик, снимай кошмар, а не себя от дерева. О, Да. Так. У меня руки обмерзли. Ну, а тебе говорят, ты не холодно, ничего. Холодно. Потому что мы еще тут погуляем. а? Ник, у нас еще есть запас воды. Такой же. Какой? Это я. Какая странная бумага. О! Кто-то звонит. Если было Мама. точно